Мы живем в России. Наш герб – двуглавый орел с золотыми скипетром и державой. На груди орла – Георгий Победоносец, храбрый защитник от сил зла. Флаг России сшит из белого, синего и красного полотнищ. Наша столица – Москва, один из самых больших городов в мире. А всего в России больше 1000 городов, и каждый чем-то знаменит. Город Тула славится своими самоварами. Самый старый, похожий на чайник самовар, назывался «Сбитенник», и пили из него медовый напиток «Сбитень» в прикуску со знаменитыми тульскими пряниками. Тульские мастера всегда делали самое лучшее оружие. А один из них, левша, сумел даже подковать блоху. Здесь, в имении Ясная Поляна, родился знаменитый на весь мир писатель Лев Толстой. В тульских краях, в деревне Филимоново, делают замечательные глиняные игрушки, яркие и забавные. И, конечно же, здесь сохранились мудрые народные сказки. И каждая, как драгоценный камень-самоцвет. Жили-были в одной деревне тульской отец-бобылец да три его сына. Два больших крепыша и меньшой, не Шиша. Да так его и звали. Шиш! Именье у их три коровенки худых, да изба. Изба-то большая, на первом венце порог, на другом потолок. Шиш в оконце глаза пялит, да зубы скалит. Вот состарился отец их. Большие братья все скудное хозяйство к рукам и прибрали. Ты топереча, батя, не ночуй в хате, а почивай в сарае. Для твоих худых здоровий нужен свежий дух коровий. А днем валяй, по миру гуляй. Как под одним окошком выпросишь, так под другим и съешь. Вот отец у реки сидит, да в темный омут глядит, а к родной избе подойти не смет. Тятенька, давайте жить вместе. Есть пополам и нет пополам. А ентим соколам я отсмею насмешку. Ждите меня тута, а я сведу на торг свою коровешку. Уже ходил он, ходил, сапоги топтал, версты метал, да в лесу его ночи пристала. Вдруг видит Шиш, кривая избушка. Отворяет двери старушка атлетического телосложения. Такая ведьма вредна, видит человек одет бедно и кажет: проваливай, парень, пока жив. В тутошнем вертепе разбойнички живут. Бабусь, пусти коровенки не Насте перестоять. Декоративно-комнатный экземпляр. Копыта подает и газенту приносит. А к российской слякти не приучена. А тут-то подбегат к им еще пузан купчина. Сапоги со скрипом на золотых цепях, куранты с кремлевским боем да с кукушкой. Слышь, ягодка, где тут переждать ента цирк? А старушенца на ивоной цепи зырк и кажет: ладно, мальцы, в подпол идите. Токмо тихо сидите, прознают ребята, и вас, и меня ухайдокают.
что говорить? Привалили головорезы. Сперва между собой толковали тихое, да делили лихое. А потом стали есть, пить, гулять, да разбой прославлять. Так это не песню любимую мою. Сейчас подпою. Ты что, парень, пьяный? Муж у них аккурат под ногами. Не дури, на монетку. Десятку. А, так сейчас пойду в присядку. Десятки, дядя, маловато. А вот сотки три в самый раз. На, гада, бери. Только мои рот не ори. Обалдели злодеи. Не видать нам удачи в деле. Заявились в избу бесы. А у хитрой бабы свои интересы. Это я балбешая инженера под пол допустила. А чтоб нечистую из углов повыстучил. Услыхал шиш, наверх выскочил. Здрасте, мордасти, душегубы-потрошители. Я ведь тот самый крендель буду, что выгонят бесов отовсюду. Пятерых, значит, уже того. Остался один. Самый буйный. Только что дальше врач шиш не знат. А старуха дверью туда-сюда ему намекат. Ага, так ентова гада через избу гнать надо. Давайте мне солому и свечку. И валяйте гурьбой за печку. А то как бы нечистый не зацепил. Спустился шишатка под пол и дали купца морочит. Короче, обмотаю тебя соломой и подожгу. А ты беги, что есть мочи. Получил шиш заработку сотку, да на дорожку еще немножко. Вот у него и 500 рублей. Распрощался с бандюгами, с бабулей и коровку оставил ей. А коровку ей оставил. Идет шиш, а про его барыш уже и собаки лают. Вот он добычу отцу показывает, да про удачу рассказывает. Приспели большие братья. А ну, покажь деньжище. О, пригляделись. А там 1500. Где взял ен-то? Сказывай, а не то драть будем шибко. Так это ж я на ярмарку ходил. На чужую сторонку. Торговал там свою коровенку. За 500 рублей аж нас с руками оторвали. Братья от жадности захмелев, бегом в хлев, да за своих худых скотинок да на тульский рынок! Встали в первом ряду на самом виду, а народ подходит и спрашивает: «Эт, почем нынче такие чикилеты?» А твердолобы дураки, как быки, ревут, цену рвут. Ой, эй, 500 рублей! Народу собралась тьма, над теми двумя гогочут. Эй, деревня, да за 500 рублей и слона купить можно! Каковы торгаши прикатили из глуши. Ой, идут братья домой, злы-призлы. А коровки, наоборот, сияют, как медали. Бел свет повидали. Уже споймали братья шиша-насмешника, торкнули в бочку, крышкой накрыли, гвоздями забили, да в реку спустили. А бочка та ныряла-ныряла, да под мостом застряла.
Угу. Вдруг чу, колокольчики звенят. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Кто это лошадку погонят? А Шиш не спит, как завопит. Ой, читать писать не умею, а в подводные министры ставят. Фу, залетная! Кубарем с коляски барин-европеец. Яд и пишус, и читаюс, ясный перец. И бедистро, пардус, стать мечтаюс. Слышь, дядя, тогда махнем не глядя. Ты бери мой батишков оригинальной конструкции, а мне дари твой драндулет и коня преклонных лет. И так они обнялись, и сяк обнялись, и, наконец, поменялись. А европеец отвлекнулся ножкой от своей, и поминай, как звали. Эу-ха, Сенька Варбача, мсье, я тебе говорю. Вот Шиш в деревню на колясочке въезжат, а брательники ой, уже от зависти дрожат. Оу, Шишатка, а где такую кабриолетку взять? А, да такие драндулеты посередине реки торчать. И кобылки к ним любые, буланые да гнедые. А братья-то до лошадок охочи припустили к реке, что есть мочи. Скок в бочонок и давай грести со всех ручонок. А Шиш и родители его стали жить ничего. Век лежали на печи и жевали калачи. Пряник с медом уминали, да молодок обнимали.